Добрый день, друзья! Плюсы и минусы стиральной машины Ariston Hotpoint ARSF 125. Давайте слева направо посмотрим эти плюсы и минусы. В верхней части стиральной машины располагается порошкоприемник. Порошкоприемник в лицевой части порошкоприемник содержит надписи программы. Это ежедневные, специальные, дополнительные. Обычных программ 12 и 4 дополнительных. Внутри порошкоприемника располагается лоток. Лоток достается не очень удобно. Я сейчас попробую достать этот лоток и посмотрим, как это получится у меня. Так, здесь вот так нужно ее поднять. Ну вот, видите, уже проблемы. Подняли, да, немножко туда двинули. Теперь его нужно вынуть, его нужно потянуть вперед. И вот так вот его можно снять. Не все знают, что этот лоток снимается. Вот он имеет такое фиксирующее устройство. Вот эта петля, скоба. Посредством вот этой петли, скобы, этот лоток фиксируется в порошкоприемнике. Это дополнительное устройство. Тоже вынимается. Вот. Теперь, чтобы поставить назад этот лоток, тоже требуется определенные движения. Если я вот попытаюсь сейчас вот так вот простенько его туда задвинуть, но ничего не получается. Вот так вот он, в общем, не лезет туда. Ну и требуется, в общем, дополнительные какие-то точные движения, чтобы его туда направить. Ну и приходится вот эти движения делать. Теперь доводим его туда. Далее делаем вот такое движение и заправляем туда. Далее делаем вот так и, значит, до конца его, до щелчка заправляем. Теперь этот лоток до конца заправлен и можно закрыть. Что сказать? Я не буду никаких плюсов говорить. Я не думаю, чтобы здесь были плюсы по этому порошкоприемнику, по этому лотку. Не все знают, что этот порошкоприемник можно, то есть этот лоток можно вынуть, помыть, почистить. Требуются определенные точные движения. Далее, друзья, перейдем правее. Здесь располагается кнопка включения-выключения. Это ручка, главная ручка управления стиральной машиной. Ручка имеет очень четкую визуальную фиксацию. Вот если я ее поверну, то появится цифра 2 в этом окошечке. Далее я поверну, появится цифра 3. Ну и так далее. Ручка фиксируется хорошо и просматривается, значит, номер программы тоже хорошо. Далее располагается кнопка выбора оборотов отжима. Их здесь 1200. Выше располагается кнопка выбора температуры. Далее располагается дисплей.
Внизу располагается кнопка «Защита от детей» и также кнопки «Легкая глажка», «Дополнительное полоскание», «Суперстирка», «Таймер отсрочки». Также кнопка «Пуск-пауза» и дополнительная световая индикация. Также указан объем загрузки для белья. 5 килограмм. Теперь перейдем в среднюю часть стиральной машины и посмотрим плюсы и минусы этой стиральной машины. Загрузочный люк стиральной машины имеет очень такой крепкую версию вот этой ручки. Если попытаться отломиться, в общем, это очень проблемно отломить эту ручку. Это плюс, что вот здесь нельзя так легко отломиться. Проблемно будет. Откроем загрузочный люк и посмотрим, что здесь внутри. Здесь располагаются петли, верхняя и нижняя. Петли расположены очень широко друг от друга. Это плюс. Это плюс. Почему плюс? Вот эта стиральная машина не новая, но если я вот попытаюсь вот так вот покачать ее, то, в общем, этот люк держится нормально, не мотается из стороны в сторону, хотя машина не новая. Это плюс. Теперь здесь располагается электронный замок. Это тоже плюс. Обычный замок открывается где-то через 1,5 минуты после окончания стирки. Может, чуть-чуть поменьше. Этот замок открывается моментально. Достаточно всего лишь полсекунды. Полсекунды этот замок откроется. Единственное, у него такой неприятный, очень громкий и сухой щелчок. Вот. А так очень быстро открывается, не надо ничего ждать. Внутри располагается барабан из нержавеющей стали. Он имеет ребра, активаторы, двойники, вот эти серого цвета, пластиковые активаторы, двойники. Двойники обычные, прямые. Отверстия в барабане одинаковые. Опрессовка отверстий тоже обычная, одинаковая. Сказать по барабану плюс или минус, но он обычный, неплохой, не хороший. Теперь пойдем далее вниз. Внизу, в правой части стиральной машины, расположен фильтр. Сейчас его не видно, и его закрывает декоративная накладка. Не все знают, что здесь имеется фильтр, который, в общем, раз в месяц, в 2 месяца 1 раз нужно прочищать, поскольку когда каменистые отложения уже все этот фильтр забьют, потом его прочистить будет либо проблемно, либо вообще никак. Декоративная накладка открывается, но открывается она нелегко, тоже требуется определенный навык. Я сейчас попробую открыть эту накладку и посмотрим, как это все получается. Так, эта накладка открывается, и я думаю, не каждой хозяйке, в общем, понравится открывать эту накладку. Ну, вот она содержит вот такие фиксаторы
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Я думаю, это минус. Она открывается проблемно. И пока человек научится открывать эту декоративную накладку, ну, наверное, он отломает вот эти фиксаторы. Поэтому это минус. Теперь, друзья, перейдем в верхнюю часть стиральной машины. Я сниму крышку, и мы посмотрим, что располагается внутри этой стиральной машины, какие плюсы, какие минусы. Внутри стиральной машины располагаются клапана залива, корпус порошкоприемника. Сразу можно сказать, порошкоприемник часто протекает именно вот в этой части. Ремонтируют посредством герметика. Провода во время протечек заливаются. Далее расположен противовес. Противовес очень тяжелый, хороший. По нему проблем никаких нет. Бак этот неразборный, но посредством распила его ремонтируют. И здесь вот можно увидеть вот эти вот черные точки. Это саморезы. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Этот бак уже распиливали, ремонтировали и меняли подшипники. Подшипники здесь обычно стоят либо 202, 203, либо лучшей версии это будет 204 и 205. Далее располагается датчик уровня воды. Датчик обычный, обыкновенная резиновая мембрана регулирует уровень воды в стиральной машине. Далее располагается фильтр от помех. Также пружины. Пружины обычные, служат очень хорошо, не ломают, не ржавеют. Здесь одна пружина и там вторая пружина. На других стиральных машинах бывает, что заливается водой. Здесь, в общем, никогда эти пружины не заливаются. Все с ними нормально, проблем никаких нет. Внизу располагается противовес, он другой формы, но он тоже тяжелый. Поэтому с вибрацией у этой машины проблем нету. Вот такие плюсы, минусы по этой стиральной машине. Сейчас перейдем и посмотрим обратную, заднюю часть стиральной машины, и посмотрим там, какие плюсы, какие минусы имеются в этой машине. Обратная сторона стиральной машины, задняя часть. Здесь мы видим шкив, резиновый ремень, двигатель, нагреватель и датчик температуры. Бак распиливается, ремонтируется. Здесь вот расположен этот болтик Т40 звездочка. Бывает, что ключи ломаются, когда, если вы сами будете ремонтировать бак, то вполне может такое быть. Далее плюс. Ремень нормальный, работает нормально,
никаких проблем в этом нет. Нагреватель. Нагреватель меняется тоже легко, проблем нету, когда обычно они перегорают, они легко достаточно вынимаются. В других стиральных машинах немножко посложнее. Датчик температуры тоже нормально вынимается, меняется на новый. В случае поломки проблем никаких нет. Вот такие плюсы и минусы с обратной стороны стиральной машины, с задней части, с обратной части. Друзья, кому помогло это видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всего доброго, до свидания.